с мертвых кровь мечу. Сверьтесь на кладбище свеженькие кучки. Все лечили мои ручки. Ко мне на ногах, от меня на дровнях. Я был в Париже, был ближе, был в Италии, был и далее. Все лечу, все могу. Что надо там, а? Я вижу, ты хороший доктор, залечи девку, а то вдруг еще жива. А что ж ты? Что с девкой-то? Да вот. Ну я скажи, что я. Надо не удержался. Надо, самое главное, сердце послушать. Ну давай. А где у девки сердце? А вот она здесь. А? Где у девки сердце? Звучит? Где-то повыше маленько. Где-то повыше. Ну сердце-то там. Ну сердце где? Посередине должно быть, правильно? Кто там наше? Где сердце? Рукой скажет, что посередине. Ну слушай, ну, я не знаю, ну вот здесь сердце. Вот, звучит? Ну все, режь. Давай кинжал. Сейчас строим. Потерпи маленько, чуть-чуть. Сейчас помрешь. Поработай. Ну, это дело нам привычно. Давай, покажем сердце всем, что знали. Оно. Все, готово. По-моему, девка все готова. Давай, все. Готов. А кого-то надо позвать, чтобы ее закопать. Пульс пошел по нему. Пульс пошел. Девушка, нервы, все. Диагноз точный, все. Диагноз все. Хана, все. Закопать, позвать, закопать. Что с ней теперь, какая почта? Ну, это... Старуха где? Где старуха? Здорово, старуха. Здорово. Как поживаешь? Часто не хвораешь? Часто хвораешь? Ты что, доктор, что ли, здоровьем? Ну, скажем, близко к тому. Это... А дома старика твою требовала. Давай быстро. Старик, где там, алло? Телячьим хлеву! Что там делаешь? А кур дают, телят на яйца зажег. Кто ж тебя научился этому, а? От природы! Ой, одаренный какой старик у меня. Идите, атаман требовал. Какой такой балан? Ну, не атаман. А все равно сейчас пойду. Давай, я И вставай, быстрее! Кто тут атаман? Вот Где атаман, да? Вот доман. Девка лежит, надо бы ее прибрать и закопать. Ободрать, что ли, да? И закатать? Какой ты дури не ободрать, закатать? Говорят, закопать девку. Ой. Какую девку Ну надо? ладно, сейчас все сделаем. Значит, только я один могу. А кого тебе надо? Я все делаю со своей старухой. Вот какая дружная семья, видал? Да, семейного общества. Семейный подряд. Подряд всех, да? Ну ладно, подряд всех. Старуха, обожди, все разойдитесь. Давай. Я сейчас будем работать. Халтура есть. Подряд опять семейный. Ну вот, значит, только я буду работать, а ты мне не мешай, ладно? Ладно. Отойди, атаман. Я не атаман, атаман? Солдат, я горячий корпус. Ты сам атаман. Он говорит атаман, а я что? Вот это ему хотел. Нет, не мешай, старая корга. И подряд. И Ой, 3 ходил. метра в длину, это значит будет 345 рублей 70 копеек. Я сюда, раз. По новым ценам так, а сейчас где-то так. И подряд. 3. 6 Вот. Да 300, посчитай, старуха, вот это я не умею поставить Ну делать. это $1000 поди. Конвертируемой валюте, все, могила готова. А может 5 купонов обойдем этим? Ну там поговорим, сейчас давай мне $5000. А что я не могу? Атаман сзади. Я такого повыше, вот пошел. Я такой же, как ты, рядовой. Ну ладно. Мне скажут, Обижается ли как? Вот. Пошел вон за работу. А где этот он-то? Я пойду скажу. вон там, вон там. Ладно. Я был, да? Там, вон где ты стоял. Там это дело. А мы, кажется, что забыли? Отпеть надо девку. О, слушай, папа надо. Священник-то есть хоть нет? Ну ладно, на могилу. На могилу полежу. Вот, батюшка, вот девку надо. Похоронили девку, задним числом.
Ну, умерла так умерла, царство небесное, девки, царство небесное. Светлое там будет все, без окошечек-то поди светло будет, пусть спокойненько лежит там она, девка-то ваша. Тут у нас плохо совсем, жрать нечего, там спокойненько. Девка. За ним отзаду шла коза с котлетами, за ним отзаду шла коза с котлетами. Дай-ка, дяденька, клочок сенца попробовать, дай-ка, дяденька, клочок сенца попробовать. Повесил дьякон козу над воротами. За что дядьку убили? Радуйся, коза, как диному распятию, Радуйся, коза, как диному распятию.